Вот, ребята, заглушки Волховец от дверей обратного открывания. Как правило, в конце, уже когда собираешься домой, тебе остается сделать заглушки, но их надо прикручивать. Здесь же магниты. Вот они, 3 штучки, магнитики. Раз, а здесь заглушечка просто цельнометаллическая, покрашенная в цвет. Хоть вверх, хоть вниз. Раз. Чуть поправим. Вот так. Хоп. И она на месте. Красота. Красота.